Ярмарка, которая будет проходить у нас в городе, социальная. Это ярмарка сладостей. Она приурочена к дню всех влюбленных. Мы приглашаем туда всех товаропроизводителей, кондитеров, пекарей. Мы хотим там, чтобы проводились мастер-классы, какие-то очень интересные, может быть, конкурсы. Мы сейчас как раз готовим всю программу. Абсолютно на бесплатных условиях. Все, кто хочет принять участие, все обязательно обращайтесь к нам. Главное, чтобы был обязательно, конечно, сертификат, потому как э, вся продукция должна быть качественная и соответствовать. А вот, и э, обязательно всех влюбленных или ищущих свою любовь приходите, покупайте сладости, потому что этот праздник именно сладостей к нам на ярмарку. Она будет проходить уже как она проходила не раз, по тому же адресу на Жовтневой площади, на новом Нагорном рынке. Так сложилось, что у нас есть хорошие договоренности, очень красивый новый рынок, нам там дают бесплатные площади, где мы можем это проводить. То есть это цивилизованно, это красиво, это достойно, и мы этому рады. Ярмарка будет проходить 13 и 14 февраля в преддверии в канун самого праздника и на сам праздник с 8 утра и до 6 вечера. Все места мы предоставляем абсолютно бесплатно. То есть такой наценки уже быть не может. Естественно, вы сможете купить все гораздо дешевле.